тебе камин? Хорошо горит, да? Красиво. Прям, видишь, уголечки. Крутяк. Все, Гранд Камин. Да, Гранд Камин привез, камин установил, работает. Все, деньги отдали, все работает, спасибо. Все работает. Ни царапинки, ни трещины. Все функционирует, все красиво. Гранд Камин, все чистенько. Каминчик работает, ни царапинки. Ну, я надеюсь, что клиент доволен. Все. Компания Гранд Камин. Все очень качественно, все очень хорошо. Всем довольны. Большое спасибо. Хочется сказать огромное спасибо компании ООО «Гранд Камин» за такой просто замечательный подарок. Особенно Виктору за установку такого замечательного камина. Очень большое спасибо. Спасибо вам, приятного пользования.